беспокоиться, конечно, нужно. То есть о чем речь? Если рядом с вами кто-то чихнул, человек, да, то может быть что угодно. Это не надо, значит, сразу же паниковать. Это нужно вымыть также руки, вымыть лицо, да, по возможности ходить в открытых местах или в массовых скоплениях в масках. Чихать в локоть или в закрытый какой-то участок, который предотвратить выброс биологического материала в окружающую среду. Скорость выдоха во время чиха настолько высока, что вот у вас даже тяжелая капля слюны может распространиться на 1,5 метра. То есть, грубо говоря, вот так вот, а то и больше. То есть, соответственно, попасть на другого человека. Поэтому, конечно, если мы закрылись, это все осталось или в тряпочке, или в платке, или даже в том же самом рукаве. Да, вот. Но это если ты знаешь, как правильно чихать. Ну, может человек вот так как чих, и вот на все. Поэтому для этого и нужна тебе тоже маска.